Интересно наблюдать, это по поводу видеороликов с природой, да. Ветер дует для всех одинаково, а каждый цветок и листочек по-своему двигаются. Интересное замечание, да. Можно сюда натянуть всякие там физические эти самые законы, ну да. Да. Смотришь, дует с порывами в лицо все время, допустим, да, а травка на земле колышется по одному, деревья где-то в середине по другому, в верхушке этих самых деревьев или вообще могут не колыхаться, или по третьему. Да. Да. Вот, и опять же начинайте обращать внимание, как краем глаза вы видите определенное движение других сущностей, которые в поле вашего зрения не хотят попадать. Вот, если так разнится ветер, то о каких там быстрых перемещениях воздушных масс, что это такое ветер, наука объясняет. О каком может быть идти речь? Он что, на разной высоте по-разному двигается, с разной скоростью? Причем эти высоты отличаются от столько от земли, и полкилометра, где птица летит и пытается крыльями машет на одном месте. Так, далее, да, Наталья Поляна. Это к ролику или к этому самому, к вечерке, да, которые были определенные эти самые там, ну так, типа разборки, там все эти нюансы, да, вот. Наталья Поляна. Вечи все же светлых и здравых. Коллегу Нику Смотровому я по-прежнему отношусь с уважением, как и его сыну Яну. Но не хочу восхвалять, просто считаю лишним и привыкла говорить честно, как могу. Превеликий поклон и благодарность. Вот Наталья, ну просто умница. Да, ну правильно. умница. Вот так вот и должно быть. Не нужно никакого восхваления, никаких почитаний, ничего этого нужно. Просто нужно взаимное уважение и все. Абсолютно все, да. Вот, как к себе, вот как каждый первый кон мироздания. К другим надо относиться так, как вы хотели бы, чтобы относились к вам. То есть с взаимным уважением, да, как к равным, да, но с уникальными своими Фишками. Да, фичами. Так, далее цитирую, да. Мое мнение, не надо придираться к каким-то высказываниям Олега. Я считаю, что он это делает из добрых побуждений. Надо доверять. И личного не касаться в пылу претензий. Это не по-честному. Так быстро и все перечеркнуть общение. Уважение всем, и не надо вносить раздор на радость некоторых. Чувствую последнее время усталость, упадок сил. В последний стрим отключилась и пришла в себя уже в 4 ночи. Всем добра и справедливости, взаимного понимания, отбросить какие-то обиды. Кроме обид есть более важное и ценное. Так, ну я не знаю, тут имя в комментах почитайте, не буду озвучивать далее, да? Вот, ну тут восхваление прочитаю. Более откровенного и мудрого человека по общению, как Олега, не встречала. Говорит честно и пусть с матами, но как не видеть боль человека. Даже не общаясь напрямую, я более его чувствую и понимаю. Превеликий поклон и благодарность. Превеликий поклон. Очень благодарю, очень рад. Вот. Хорошо, что вот Наталья вот прекрасно это дело понимает, что да, я в отличие от абсолютного большинства блогеров, да, ну точнее говоря, вообще в отличие от всех, вот. И только вот к соратникам и соратницам отношусь к этим, да. Нужно, чтобы было полное, тотальное откровение, чтобы душа была нараспашку, чтобы перейти можно было на в новый мир по-настоящему, да, и найти возможности туда, начать в конце концов транслировать, уметь и принимать образы, взаимно, чтобы было. Вот такие вот пироги. Нам нужно выйти на этот уровень общения. Да, потому что болботание языком, он видите, к чему приводит. Речью, вот видите, вот, ну, очень и очень уныло это получается, да? И долго. И долго, и неполноценно, и еще как. Вот, поэтому Наталья, превеликий поклон и благодарность. Двигаемся дальше.